Ну, Так как все бы выходили. Никого нет. наверное, с той стороны. хто за слову, сейчас за основу. За, давайте ще. Хто за? Ви поставте себе в тому, що у Костерка не била голосування. Утрималось. Не питання? Скажіть, до якої комісії комісії До якої комісівали? Комісія по освіті та здоров'ю, yeah. але вибачте, мої, ну, мої, ну, мої навички особисті, вони про інші комісії. Я казав, що нас ну, саме такий випадок комісія з такий сап та законності. А, да. ну, давайте сразу сейчас сделаем новое ну, ну, да, ну, исключение, потому что нам... Ну, Сергей, что вы первым должны да, может... исключить да, да, из да, да, того да, то, списка? Да, да. И Илья Сергеевич предложил свое видение. Я даже вас нравится два человека. Ну, я просто нагадую еще покорную волю. Мы можем его брать. Кто знает, где хоть и поводится вся эта ситуация? Я вас услышал. Ну, вы хотите, выходите в Баатик. Ну, оттуда. Александр Николаевич, Агласи огласи, ну, огласи комиссию. Давайте, Давайте все, нам. может кто-то не знает. Где мы раздали всем комиссии. Все посмотрели, как будто. Нет, сейчас. Хорошо, давай. Комиссия с депутат к Андрею, Вячеславу Анатольевичу, Ерунову Михаил Михайлович, Ануфию, Вадим Иванович, Честаковский, Максим Владимирович. Комиссия с питанием э, регулирования земельных отношений. Э, Акимова, Лаперновский Анатолий, Лавринов Андрей Николаевич, Пирогов Николай Николаевич и э, Мещеряков Руслай Иванович. Комиссия с финансово-экономических питаний. Костенко Анна Сергеевна, Победнев Валерий Викторович, Пирогов Юрий Николаевич, э, Танасюк э, Юлия Ивановна, Чоху Татьяна Николаевна. Комиссия с питанием житлового коммунального государства. Побед Марина Васильевна Грязи, Владимир Валерьевич Пасич, Юрий Васильевич Суженко, Андрей Ильич. Комиссия статей охраны здоровья, культуры и спорта. Ильин Илья Сергеевич, Ободовский Иван Сергеевич, Самочерная Наталья Сергеевна Шестаковский, Александр Владимирович. Самочерная Наталья Сергеевна. Выбивают. Остается там только Обадовский и Шостаковский. да? Нет, или еще не раз, Обадовский и Шостаковский. Если Евгения тоже уходит, остается 20... Еще одно предложение. Давайте, может быть, а куда-то из вот этих комиссий, которая э, бюджетная и по этике. Есть желание зайти в комиссию, в которой я, там, как член комиссии ну, по здоровью и культуре, культуре. и спорту. Поэтому если можете, чтобы мы долго не обсуждали, поменяйтесь меняйтесь с Ильей кто-то, кто может изъявить желание. С любой комиссии? кто хочет выйти в эту комиссию, давайте запишем, сейчас решите решите мне выйти. Решите, решите, решите выйти из спорта и в ЖКХ. Да, вместо да. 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 Да, самой черное, На... Да нет, ну то... ЖКХ, пожалуйста. Нет, подожди, Саша, сейчас ЖКХ, Сейчас давайте по порядку. Давайте кто хочет комиссию освіта культуры спорта. службы. Бегунов. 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 Я... А я вы еще раз говорю, Бегунов. А Илья пускай заходит в комиссию по депутатской службе. Все, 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 вопрос решен. Все, Михаил Ты Михайлович. Ты там, да? Ну да, я с вами. Ты возьму Ты Василий. Нет, головой я не работаю. Сколько у нас? количество какое? Три. Четыре? Пока три. Три дубли? Пока три. А, нет. кто у нас третий еще? Сань. Мы тебя не отпустим. Нет, давай с нами. Саня, давай я с тобой. Что спасибо. Можно еще вместе тоже? свои свои визитку. сформировать и навесить обязанности на а, другие то, комиссии. Нет, что уже потом вы сформировать. У нас это сформировано, но не работает. Понимаете, там обязанности потом будет очень много за одну комиссию. С бюджетной комиссии. Нет. Можно? Земельный территорий хочет? Дивите, есть такие нормы законодательные, которые позволяют, хотя это не очень поширена практика, включать Одну людину до двох або більше комісій є, е, є такі прецеденти по Україні. Олександр Солонтай, експерт з місцевого самоврядування, теж дозвол... Ну, дозвол... каже, що це дозволено, але це можна потім окремим рішенням включити людину. Так то інше за його там бажання, а то вже по тому що ще кажу, що три особи а потім іди хтось може да мій. То щоб було три особи культура.

Так как сейчас были изменения в культуре и спорта, то что будет подправлено. Юра, Предлагаю э, следующий состав комиссии. Комиссия испытаний депутатской деятельности, этики, экономики, э, законности и антикоррупционной политики, конфликтов интересов, правопорядка и социального защиты населения. Э, я за, зачитаю, а вы там уже будете поддерживать меня. Нет, вы поддерживать. нет там, совсем новые не люди будут? Нет, ну, ну как, все все были люди. все те же, все 20 лет. Юра, вот, а может, сказать, какие изменения у вас тут чтобы сейчас заново читать про каждую комиссию? Это будет быстрее и понятнее, чтобы не было... Ну, что... да. Андреева убрать с данной комиссии, сюда оставить Мещерякова, Тум... Тум... Ануфриев, Шостаковский, Максима Владимирович Ильина. Комісія з питань торгулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища, будівництва та архітектури. Акімова, Задерновський, Лаврінов, Пирогов, Микола Миколайович, Андрієв. Комісія з фінансово-економічних питань, бюджету, інвестицій комунальної власності та підтримчої підприємницької діяльності Торгівлі. Костенко, Брязгин, Пирогов Юрий Миколаевич, Танасюк Юлия Ивановна, Чофу, Татьяна Миколаевна. То есть в принципе, ну, самое. Комиссия статальных житлов ЖПХ, Андрей Ильич, не, не то, что как бы плохо отношусь что-то, но по моему субъективному мнению, вы как являетесь директором ЖСП на «Наш Город», вы в комиссии по ЖПХ, по моему потому мнению, это... ключевой это... специалист. Вроде бы, наоборот, это человек, который будет... Вы, я да. я высказал свое мнение, но ну, это... Ты можешь сказать, что юрист вы сейчас выступает и надо... юридически я не не могу сказать, что это не я я не образовывается. А, а, знаете, я тогда скажу, потом уже свое не а, Так, Комиссия ЖКХ, Побенко, а, Брянский, Ольга... Ну, так как сам, черная уже шла, ну, да, Брязгин, на финансовую комиссию. Бабенко, Пасечник, э, Шестаковский, Александр. И ну, мы думали, что самочерная, но вместо сама черной вы предлагаете кандидатуру, ну, кто вы вообще считаете. И комиссию испытаний по свету вы уже не считаете. А в чем отличие? Очень тяжело. Можно вопрос? Нет, в, нет. вопрос. Нет. Я, Я в другой комиссии не увидел себя. Я прошу прощения, просто я, как я понимаю, комиссия должна быть создана от каждой партии, от каждого представителя, по одному человеку должно быть в комиссии. А не так, как, например, в бюджетной комиссии сейчас создали по два человека. Ну, посмотри внимательно, я просто смотрел, что ты читаешь. Можно? Нет, подожди, воспринимается. Очень тяжело. все-таки еще раз повторяю, какие отличия были кардинально между тем проектом решения, которое... Андреев и Мещеряков, да. а, я не с Мещеряковым, Андреев... А, сейчас, Андреев был какой? Андреев был 5, как? 5, 5. в комиссии с пытанием депутатов. Законности. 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 Да. А Мещеряков был? В земельной комиссии. был земель. Поменять их местами. А сколько человек, а то будет тогда там? В В земельной. — Два человека. — Ну, как-то не очень. — Из пяти. — А? — Из пяти. — А кто следующий? — кто следующий Кимова, Задерновский, Зазерновский, Ну, и тоже от Сечина. — Сила и Учек. — Мы не знаем. Мы говорим за Сечина. — А Гинува — два. — Считаю, что внимания, уважаемые депутаты. подождите. А теперь давайте спросим у людей, которые хотят поменять. Андрей, Вячеслав Анатольевич, вы согласны? — Да. — Согласны. Я вообще хочу сказать следующее: мы приняли за основу проект решения. Данный проект решения это просто. Мнение. Не перебивайте, научитесь слушать для начала. Это совершенно другое. Мы за основу приняли решение, поэтому там изменения должны быть минимальные. Вот сколько депутатов здесь? У каждого может быть свое мнение. Если мы будем вот это каждый раз выслушивать и тасовать эту колоду, мы ни к чему не придем разумно. Кроме того, уважаемые коллеги, вы должны понимать, что депутат имеет право участвовать в заседании любой комиссии с правом совещательного голоса. Это его право. Все равно по любому направлению, по любому вопросу, который выносится в повестку дня, решение принимается общим составом Совета. Поэтому вот это вот сегодняшнее борьба за якобы там места в каких-то комиссиях, она по большому счету ничего не значит. Наоборот, в состав каждой комиссии должны входить специалисты, которые в том или ином вопросе имеют какие-то навыки или познания. А вот это сегодня, сейчас давайте каждый будет выходить и свое мнение высказывать, это приведет в тупик. Поэтому за основу принято решение, минимальные изменения допускаются, остальное это все Лично мне. А мы поменяли... Мы поменяли. Наталья Сергеевна выходит. Поменяли на Леонова Михаила Михайловича. Это какую игру? Нет, Да все с моего согласия. С моего согласия. Все, а так изменения не сделали. Давайте... меня. Николай, на, на Илью. Серьезно поменять. Да. А слушайте, пожалуйста, Согласились три человека. В человек, процессе работы. работы процессе наших... Я вас не перебиваю. Нет? В процессе работы мы будем 15. еще долго работать нарабатывать. Мы, мы потом это все можем сами поменять. Посмотрим. Может кто-то не захочет какой-то комиссии. Может кто-то где-то будет тяжело будет. В процессе работы еще пять лет впереди. Мы еще будем меняться долго и так что давайте пока это примем, вы все увидите, вы все знаете, посмотрите, как оно работает в той комиссии. Не понравится, проголосуем, сядем на комиссию, проголосуем, напишем и потом войдем в другую комиссию. Пожалуйста. Знаете, это в нашем условии. Или... А сейчас мы, сейчас мы, будем менять одного, другого, третьего, туда тот хочет, туда тот не хочет. Давайте наберем комиссию не специалистов и посмотрим, что к этому проценту получится. Вы думаете, там земельный вопрос, вот сейчас на 7 число будет новая сессия, не очередная сессия. Вопросы земельные, еще с сентября месяц висят, там 90 или 100 вопросов будет, вы думаете, это легко будет сидеть, сейчас, вот сейчас наберем давайте сюда людей, которые не знают, что такое даже разъемляют, какие вопросы они решают. и посмотрим, на что мы выйдем. Мы же работаем на горы, на теплодар, на людей, они э, амбиции свои то, втыкают. Так, все, давайте, писать. Одно изменение, предлагаю, предлагаю, предлагаю проголосовать, одно изменение, вот трагировку Михаила да, Илья, и голосовать в целом. Я, я а, у меня свои предложения. Да, правильно. А, Что значит, значит, вы предлагаете обменять... Один... Ну, Давайте новый список. Давайте новый список делать. Давай новый список, да, новый список какой-то. Я буду зачитывать Я этот список, и тот список, да, новый список. Александр Николаевич, за основу мы приняли...

Сейчас мы ждем? Ждем Сейчас трибуна освободится. Если можно, я это изменил. Я голову еще бы, что... да, да, чтобы подготовлю, да. чтобы можно было понять. Я, я думаю, должен... там комиссия выбирать не Да все можно стоять на трибуне и готовить. Вопросы. Конечно, да, что у меня это что-то запрещается. Я запрещается. 同じくらい。 ключевой момент, который нужно принять. И принять его красиво. Поэтому, может быть, давайте действительно сейчас какой-то там небольшой перерыв. 5, 5, 10 минут. Сейчас мы... Давай, Подождите, пожалуйста. Так точно. Что да. а а да. такое видно, что а для подготовки и выступления трибуна В понедельник списки дали всем. В понедельник. Just just right. just, блядь, да. Все разнаходят. Все, все видят. Сейчас, да. получается, внесли. Мы сейчас начинаем по новому периоду. Существует... Ума... Существует... Существует... Да. Сейчас, сейчас э, пишим, потому что да, да, давайте мое давайте... предложение еще 5 минут. Либо мы делаем перерыв, либо э, да, без ждем. Без перерыва. Давай без перерыва. Дайте пару <свят> минут сейчас.